З цього року я теж працюю з місцем в Донецькому інституті освіти. Ну і Ми запропонуємо вам сьогодні задачі, ви бачите на слайді. Задачі на розголовжені, ми почнемо з найпростіше. Чому? Тому що ну, ми не знали, наскільки буде рівень підготовки викладачів, які сюди приїдуть. Крім того, ми подивимося задачу на арифметичну прогресію. Подивимося задачі на роботу з циклами отримання цифр числа та переведення числа на рядок. Ну і треба сказати, що майже всі ці задачі, ну от п'ять задач, які я планую розповісти, чотири з них були представлені минулому році на міській олімпіаді, другому етапі Всеукраїнської олімпіади з програмування. Звісно, що ми розкажемо ідеї розв'язання задачі, ну а основне на що будемо звертати увагу, і я, і Сергій Євгеніч, це на такі от скользькі моменти, які присутні в кожній олімпіадній задачі. Які не дають змогу досить часто набрати вашим дітям максимальну кількість балів. Ну плюс, Вже казали, що в цьому році ми будемо проводити олімпіаду на новій платформі, яка називається ЄАЛІМ. П'ята задача теж буде, ну вона вроді не складна, але вона показує, як працювати в двох словах цієї платформи, а далі вже більш детально будемо розповідати на наступну ну, п'ятницю. При цьому почнемо. У вас буде на... В екрані умова задачі, ну а потім будемо з вами працювати. І так, задача номер 1 називається старінка. Е, умова задачі полягає в тому, що треба за двома числами, які задають номери сторінок, визначити, чи належить всі сторінки одному аркушу чи ні. Ну і Плюс е, ви бачите, що завжди в олімпіадних задачах є приклади введення даних вхідного тесту. І вихідного, що треба отримати в результаті. Це може бути декілька прикладів, це може бути один. У ну, даному випадку організатори дають два тести. Тобто кажуть, якщо ввести числа 5 і 6, то ми повинні отримати ЄС. Тобто сторінки 5 і 6 належать одному аркушу. Тобто, ну, перша знизу, друга зверху. Відповідно, сторінки 31 і 13 одному аркушу не належать. Ну, давайте подумаємо, яким же чином розглядати таку задачу. Ідея полягає в наступному. Старінки цієї книги будуть належати одному марку у випадках коли. Ну, перше, найменше з цих двох чисел повинно бути обов'язково непарним. Тобто, Якщо мінімальне число буде парним, то це вже признак того, що сторінки не будуть належати одному марку. Це перша обов'язкова умова. Друга найбільше, тобто друге число, відповідно, повинно обов'язково бути парним числом. Ну, і третє. Цих двох умов ще недостатньо. Третя умова це те, що найбільше число повинно бути більше, найменшого рівно на одиницю. Тобто, якщо виконуються отакі три умови, то ми можемо стверджувати, що дві сторінки, які задаються числами, будуть належати одному аркушу. Ну і текст програми ви бачите чуть нижче. При цьому звертаю вашу увагу, що... В умові задачі завжди вказується діапазон чисел, за які, які повинна працювати ця програма. Найчастіше це, там, наприклад, менше 109 випадку. Тобто, зазвичай там стандартний інтегер 10 у 109 вже не опрацьовує, то треба брати більш широкий тип цілих чисел, це може бути int, а в випадках, коли там, значення можемо отримати ще більше, то е, нагадаю, а може хтось не знає, що. В нових версіях і Паскаля, і Делфі, і, і там, Лазаруса є ще тип, який називається ін 64 Це два в 64 степені, це найбільший цілий тип. Якщо і туди не вміщаємося, тоді вже треба переходити до довгої математики, це вже буде інша тема розмови. Але при цьому, от якщо ваша дитина написала ось так, ну при цьому бачимо, да, що е, е, рядышком, я навів коментарі, щоб було зрозуміло по тексту програми. Е, Перший нюанс, на який треба звертати увагу дитини, якщо розв'язати, ну, розбирати з ним цю задачу, навіть через те, що в тексті був приклад, коли перше число вводиться зазначення більше, ніж друге, багато дітей вважають, що обов'язково перше число повинно бути менше за умовами, хоча цього не сказано. Тому перше, що обов'язково треба зробити, впорядкувати два числа, тобто зробити, щоб перше завжди було меншим числом. Тобто не дати мінімальне, а друга повинна бути найбільшим, тобто максимальним. Це обов'язково перше треба зробити. Тобто істі, що Ми знаємо, що завжди мене після першої команди розгружені, після ріделен, if a більше b, у мене завжди число А буде більшим, число Б буде меншим. Ну, тепер далі. Ну а далі сказали, що найменше тобто число b повинно, А число a повинно бути непоганим. Якщо А2, Ну, тут або можна використовувати вбудовану функцію ОДД. Але якщо дитина не знаєш, більшість укладачів я знаю, що вчить алгоритм знаходження або винищення парних не непарних це залишок відділення, тому що функціонує. І так, якщо перше число не парне і друге число на один більше, то відповідно ми кажемо, що сторінки належать одному арку, що інакше ні. Але справа в тому, що така задача набере близько 80 балів зі 100 можливо. Тобто, казалось бы, правильно решенная, пройдет не все тесты. Чему? Кто может допомогти? Чему? Услышать, Яки? А нулевая сторона, Нет, начинается с первой. А с первой сказали, что Номерация с первой начинается. Ну, там, я могу назад. Умову повернути. Давайте я наведу, а потім з'ясую. Справа в тому, що ми не розглянули ще один випадок, коли два числа що вводяться в клавіатуру, будуть співпадати. Тобто, якщо буде випадок, коли дві сторінки мають однаковий номер, то це теж є признаком того, що ці сторінки належать одному аркісі. От Через те, що ми не врахували такий випадок. Ви десь 20% тестів ваша задача не пройде. Найпростіше, да, задача ему на на роззалучення, є такий нюанс, про який, якщо як, до речі, тест з першого разу не пройшов, не отримав 100% балів. Тобто не всі тести проходили, а потім вже ну, догадався чому так. Тому, звісно, річ, що треба додати ще одну умову, або нам раз співпадає, тоді треба сказати, що сторінки будуть належати одному артушку. Да. Брал задачи не из... Можно, наверное, не я тоже буду тут читать. Я брал задачи не из той Олимпиады, которая была в прошлом году, потому как, ну, смысла особого нету, в этом году точно такие же нет. Но я подобрал те задачки, где есть смысл посмотреть на либо вариант решения, который Часто мы забываем детям рассказывать, что есть такой вот нестандартный вариант. Он может выглядеть изначально чуть-чуть страшнее, а по сути реализации проще. Либо же еще в одной задачке уточню, как можно, ну, грубо говоря, на халяву набрать часть баллов, особо не разбираясь в сложности задачи. Детей сидит, не знает, как решить, но хоть сколько-то баллов можно набрать. Так, первая парочка задач. Есть такой портал Codeforces, это в России портал, поддерживаемый ВКонтакте по решению олимпиадных задач. Там часть задач на английском языке, часть на русском, разного уровня. Практически каждую неделю проходят что-то типа соревнования. Первая задачечка оттуда – Олеся и Родион. Смысл задачи легкий и простой. Я очень не люблю вот это длинные условия. Смысл такой. Олесе нравится, когда число длины n, грубо говоря, оно состоит из n цифр, а, тут, тут, Родион. а Родиону нравится число, которое делится на t. Ну, и вот у нас просят создатели задачи удовлетворить желание обоих этих людей и дать им такое число, состоящее из n знаков, которое делится на t. При этом n у нас по условию может быть до 100, то есть наше число до 100 знаков. Помним, что там интежер у нас это до 10 знаков, int 64 это до 264. Вот. И делится оно на какое-то t, это какое-то число от 2 до 10. Условие понятно? В принципе, ну, так легко мы можем сказать. Допустим, какое-нибудь число трехзначное, которое делится на 4. Можем сразу какое-то назвать? 444. 444. О, хороший пример. А 5 пятизначное, которое делится на 1? Ну, на 1. Ну, 1 ну, не подходит, в принципе, под давайте на 2, а то я прям сразу... Пятизначное делящееся на 2. 10 тысяч. Хорошо. Давайте пятизначное делящееся на 7. 70 тысяч. Хорошо. 70 тысяч. Замечательно. Давайте забудем про то, что можно кучу нулей туда поставить. Да, а то у меня решение это не про кучу нулей. Все семерки, да? То же самое n значное число, делящееся на 9, 8 и так далее, легко не подбирая, делится ли оно, мы сразу клепаем нужное количество цифр, и все, задача решена. Классно. А теперь у нас еще есть десяточка. Такое, чтобы делилось на 10. Любой, Тут у нас чуть -чуть... уже ничего сложного нету. мы клепаем вначале сколько угодно любых цифр, потом ставим ноль. Смысл понятен? Да. Понятен. Ну, по условию, в принципе, это самая легенькая задачка, которая была, по-моему, на прошлой неделе. Итак, ну это мы с вами уже рассмотрели. Если кому надо, я потом слайды могу прислать на почту. Так что фотографировать не особо есть смысл. Я пришлю все это... Это ж не килограммы достать. Так, это мы с вами обсудили. Западайте слайд, что я нарисовал, то, о чем мы обсудили. О, замечательно. Точно совпадает? При n равном 1 кратного, делящегося на 10 числа, мы собрать не можем. То есть одноцифрового числа натурального, делящегося на 10, мы подобрать не можем. Вот это такой нюанс, о котором только что Юрий Иванович говорил. да, вроде бы оно кажется элементарная задачка, что там наклепали n цифр, вот у нас ответ. Но вот один из случаев, который не может быть. При всех остальных, конечно, легко получается. Итак, смысл решения легкий. Считали данные, Проверили, есть ли вообще в данном случае ответ. То есть, если у нас число t равно 10, а число n равно 1, то по условию выводим, что ответа нет. Если же у нас какое-либо другое число, все, то по тому же принципу, о котором мы только что обсудили, мы его выводим. Вот страшная программка, мега страшная, в которой синеньким, если видно, выделен тот кусочек, который за десяточку отвечает. То есть, если у нас число t равно 10, то мы проверяем, если n равно 1, выводим минус 1, иначе выводим нужное количество, выводим число 1 и нужное количество ноликов. И вот там вот тут каким-то бордовым, не знаю, видно или не видно, чуть-чуть ниже, в цикл while 2. Это тот кусочек, который относится к всем остальным цифрам. Если так ну, смотреться, то кусочек, который вот этот, вот, ну, очень похож на кусочек, который вот этот. Похож. Mm -hmm. Поэтому... Можно, можно было бы о, склеить его в одну кучку. Смысл какой? Если у нас число 10, то мы проверяем, можем ли мы для него вывести, выводим первую, если можем выводим первую цифру, любую. Я там по-моему единичку выводил где-то. Да, выводил единичку. И после этого считаю, что у меня уже цифра введенная не 10, а 0. И точно так же, как я до этого n-цифр. Выводил, этим же циклом вывожу кучу ноликов. Я t заменяю на нолик и вывожу. Смысл только в том, что у меня программа чуть-чуть короче. Никак это на сложность самого решения, на синтетическую сложность не влияет. Просто чуть короче программа. Я думал, буду первым рассказывать, поэтому взял такую простенькую задачечку. А теперь вот такой вопрос. А если у нас n равно не 100, как по условию, то есть цифру в числе не 100, а 1000, а сильно поменяется решение задачи? Вот у нас число, состоящее не из 100 цифр максимально, а из 1000, сильно поменяется? Ну, как вы думаете? По сути, вывести 100 цифр и 1000 цифр, сильно само решение меняется? Нет, Нет. не сильно. А если 10 тысяч, сильно поменяется? Само решение, не ни сложность, ни, ни, ничего, само решение сильно поменяется. Это число... Да какая разница, фикс, сколько их вывести, фикс. цикл добегает, независимо от того, какое число мы ввели, а, правильно? Да. По сути, что тысяча шесть, десять тысяч, сто тысяч не повлияется. Но решение не поменяется, а количество пройденных тестов поменяется. Почему? Э -э сама по себе операция вывода занимает достаточно много процессорного времени. И мы, выводя 100 символов на экран... Ну, тратим не сильно много времени, скажем так, условно, там, тысячные доли секунды, сотые доли секунды, выводя тысячу символов, ну, там, может, десятую долю секунды. В основном задача такого уровня дается, там, секунда или полсекунды на то, чтобы обработать данные и вывести. А вот когда это уже 10 или 100 тысяч, то количество выводов, ну, вот, допустим, если сейчас запустить на ноутбуке, в принципе, не буду сейчас запускать, в конце можем потестировать. Допустим, 100 тысяч займет вывод, ну, где-то секунды 4. В принципе, решение это то же самое, вывод тот же самый, но 4 секунды уже не укладывается во время. Поэтому я тут хотел рассказать вам такой метод, который помогает сэкономить время тогда, когда нужно выводить чего-то очень много-много-много, неважно однотипного или нет. Если вы работаете в Free Pascal и в Delphi. В Pascal, по-моему, в обычном Turbo Pascal с такой штукой не получится прокрутить. Вот это наше предыдущее решение задачи, которое все хорошо работает, но немного тормозит на больших объемах вывода. Перед тем, как что-либо выводить, собрать всю эту штуку в одну длинную строку. Одна будет большая длинная строка, состоящая из там, 100 тысяч, 10 тысяч, 20 тысяч символов, но выводить ее один раз. Вот там вот красненьким чуть-чуть помечено то, что я изменил. По сути, добавил переменную для строки и вместо вывода, вместо вывода вот этого Т я его приклеиваю к нашей строке. И в таком случае вывод только один за циклом. Ну, будет интересно, это со слайдов все копируется, дома просто запустите одну и вторую. И введете там что-нибудь типа 10 тысяч и число 5. И сравните, сколько секунд у вас мелькает на экране в первом случае и сколько во втором. Ну, я даже сам, когда с детьми занимался, я забывал всегда рассказать про вот такую штуку. Хотя иногда бывают задачи, где надо вывести много чего-либо. Поэтому, по сути, если так разобраться, мы буферизируем вывод и выводим его одной командой. Вопросы есть? В принципе, задача я очень простая. кого вот Конечно, кому надо, все на почту вышли. Ну, распечатайте, типа... пожалуйста. А, так забирайте распечатки, там просто не все правильно. А вот это вот где это? Кто а это? Со это? Со стрингом. Со стрингом? А нет, я же сказал слушать внимательно. Я же, по-моему, сказал слушать внимательно. Эта задача у нас... Это первая же задача есть. У меня есть она. Вот. Вот такая штука. И